Всем привет, я Алекс. Добро пожаловать на наш подкаст. А я Елена. Добрый день. Ребят, у нас вчера вышло видео про великого русского поэта Александра Пушкина. Бомбическая получилась штука. Ссылка в описании, обязательно гляньте после этого видео. Слушай, Лен, со мной вчера случай был, до сих пор смешно вспоминать. Стою у дома, где друг живет, и пишу ему: я обошел. Думал, что это значит: я тут, я на месте. А он мне отвечает: ты что, вокруг дома круги наматываешь? Вот тут он прав. Обошел значит, что ты обогнул дом по кругу, прошел вокруг него. Тебе нужно было написать совсем другое слово. Но давай по порядку, я объясню всю систему. Смотри, тут все просто. Есть основное слово, например, идти. И оно не изменяется, остается одним и тем же. А спереди к нему приклеивается маленький кусочек, буквально несколько букв. И вот этот кусочек полностью меняет смысл всего слова. То есть корень один, а вот эта добавка спереди и есть та самая приставка, про которую ты все время говоришь. Да, все правильно. Возьмем глагол «идти» как основу и разберем 7 основных приставок, которые используются ежедневно. Начнем с «в» или «во». Она означает движение внутрь. Войти в дом, войти в комнату. Ты был снаружи, а теперь ты внутри. Окей. «В» — это как заходишь в помещение. Я правильно понял? Да, все верно. А теперь другая приставка, прямая противоположность. «Вы» означает движение наружу. Вышел из дома, вышел из комнаты. Был внутри, оказался снаружи. Понятно. То есть «в» и «вы» — это прямо в разные стороны. Да, теперь приставка «при». Она значит, что ты прибыл куда-то, добрался до цели, до места назначения. Приехал в Россию, пришел в гости. Это слово про сам факт прибытия туда, куда ты и планировал попасть. Противоположная приставка «у». Она про то, что ты покидаешь это место. Ушел с работы, ушел из дома. Ты был там, а теперь тебя там нет. Понял. Дальше приставка «за». Это когда ты заходишь куда-то по пути, ненадолго, между делом. Зашел в магазин по дороге домой. Зашел к другу на 5 минут. Это не главная цель твоего маршрута, а промежуточная остановка. Вот в чем разница с «в». «В» — это зайти и остаться внутри, а «за» — зайти мимоходом, по пути куда-то еще и скоро идти дальше. Согласна, ты сам это верно почувствовал. Шестая приставка «пере». Она значит движение с одной стороны на другую. Перешел дорогу, перешел через мост. Ты двигаешься через какую-то границу. С «пере» вроде все понятно. У нас в английском тоже есть похожая идея. Cross. Отлично. И седьмая, последняя приставка «об» или «обо». Она значит движение вокруг чего-то, по кругу. Обошел вокруг дома, объехал пробку по соседней улице. Ты не заходишь внутрь и не прибываешь к цели, а огибаешь объект снаружи. Так это же как раз то слово, которое я и написал другу. «Обошел» — это как раз про «об», про движение вокруг. Вот поэтому его и смутило твое сообщение. У вас была назначена встреча. Ты дошел до его дома. Это прибытие к цели, к месту назначения. Какая приставка тут нужна? «При». Надо было написать «я пришел», а не «я обошел». «Обошел» — это я двигался вокруг дома, а «пришел» — я добрался туда, куда шел, к другу в гости. Верно, теперь ты сам все разложил по полочкам. Смотри, как получается. Пришел и обошел. Разница в одной приставке, а смысл получается совершенно другой. А эти приставки работают с другими глаголами движения? Или это только про «идти»? Отличный вопрос. Это работает практически со всеми словами. Возьмем слово «ехать». Прибыл куда-то на машине. Приехал. Я приехал в Москву. Та же приставка «при», что и в «прийти». Логично. Значит, покинул город на машине, уехал? Верно, уехал. Он уехал из Москвы на юг. Та же логика, что и с «уйти», только транспорт другой. А если по пути заезжаешь куда-то ненадолго? Заехал. Заеду за тобой в 6 часов. Заедем на заправку по дороге. А если машина едет внутрь, например, во двор, тогда «въехал» по аналогии с «в». Правильно, машина въехала во двор, внутрь, за ворота. А выезд наружу, соответственно, выехал. Мы выехали из гаража рано утром.
Ровно как «вышел», только на колесах. А если я переезжаю из одного города в другой? Переехал через «пере». Ты все правильно понял. Мы переехали из Волгограда в Москву, одна сторона сменилась на другую. Получается, вся эта логика с приставками не про конкретное слово, а про сам смысл движения. Согласна, выучишь смысл один раз и дальше просто подставляешь его к любому глаголу движения. Будь то ноги, машина, самолет или что угодно еще. Давай проверим все это на одном простом примере, чтобы окончательно закрепить. Ок, я буду говорить, а ты слушай и лови все приставки. Мы вышли из дома утром. По дороге зашли в кофейню за кофе. И пошли дальше по улице. Дошли до перекрестка и перешли дорогу, чтобы попасть в парк. Там как раз цвели деревья и было очень красиво. Погуляли по парку около часа и, наконец, пришли к музею. Это и была главная цель прогулки. Мы туда специально шли. Вошли внутрь посмотреть выставку, а через пару часов вышли на улицу немного передохнуть. Вечером за нами заехал брат на машине, и мы все вместе уехали домой. Вот это да! У тебя все приставки в тексте. И с ногами, и с колесами. Даже придумывать специально не пришлось. Вот поэтому зубрить правила бесполезно. Гораздо проще один раз услышать, как эти приставки описывают реальное движение, и дальше интуиция сама подскажет нужную. А в следующем видео мы обсудим, как говорить уверенно, а не идеально. Ребята, с вас лайк и подписка. До скорой встречи! Всем пока!